Теперь по-настоящему зазвучат стихи Есенина. Читает мастер художественного слова Андрей Викторович Гетман. Фамилия сама за себя говорит. Мечтая о могучем даре того, кто русской стал судьбой, стою я на Тверском бульваре, стою и говорю с собой. Блондинистый, почти белесый, в легендах ставший, как туман, о, Александр! Ты был повеса, как я сегодня хулиган. Но эти милые забавы не затемнили образ твой, и в бронзе выкованной славы трясешь ты гордой головой. А я стою как пред причастием и говорю в ответ тебе: я умер бы сейчас от счастья, сподобленный такой судьбе. Но обреченный на гонение, еще я долго буду петь, чтоб и мое степное пенье сумело бронзой прозвенеть. Издревле русский наш Парнас тянуло к незнакомым странам, и больше всех лишь ты, Кавказ, звенел загадочным туманом. Здесь Пушкин в чувственном огне слагал душой своей опальной: не бой, красавицы, при мне ты песен Грузии печальной. И Лермонтов, тоску леча, нам рассказал про Азамата, как он за лошадь Казбича давал сестру за место злата. За грусть и желчь в своем лице кипенье желтых рек достоин. Он, как поэт и офицер, был пулей друга успокоен. И Грибоедов здесь зарыт, как наша дань персидской хмари. В подножии большой горы он спит под плач зурны и тари. А ныне я в твою безгладь пришел, не ведая причины, родной ли прах здесь обрыдать или подсмотреть свой час кончины. Мне все равно, я полон дум о них ушедших и великих. Их исцелял гортанный шум твоих берез и речек диких. Они бежали от врагов и от друзей сюда бежали, чтоб только слышать звон шагов, да видеть с гор глухие дали. Я от тех же зол и бед бежал навек, простясь богемой. За не созрел во мне поэт с большой эпической темой. Мне мил стихов российский жар, есть Маяковский, есть и Кроме, но он их главный штабс-маляр поет о пробках в Моссельпроме. И Клюев, ладожский дьячок, его стихи как телогрейка, но я их вслух вчера прочел, и в клетке сдохла канарейка. Других уж нечего считать, они под хладным солнцем зреют. Бумаги даже замарать и то, как надо, не умеют. Прости, Кавказ,
что я о них тебе промолвил ненароком. Ты научи мой русский стих кизиловым струиться соком, чтоб, воротясь опять в Москву, я мог прекраснейшей поэмой забыть ненужную тоску и не дружить вовек с богемой, и чтоб одно в моей стране я мог твердить свой час прощальный. Не бой, красавица, при мне ты песен Грузии печальный. Несказанное, синее, нежное. Тих мой край после бурь, после гроз, и душа моя, поле безбрежное, дышит запахом меда и роз. Я утих, годы сделали дело, но того, что прошло, не кляну. Словно тройка коней оголтелая прокатилась во всю страну. Напылили кругом накопители и пропали под дьявольский свист. А теперь вот в лесной обители даже слышно, как падает лист. Колокольчик ли, дальнее эхо ли, все спокойно впивает грудь. Стой, душа, мы с тобой проехали через бурный положенный путь. Разберемся во всем, что видели, что случилось, что сталось в стране. И простим, где нас горько обидели, по чужой и по нашей вине. Принимаю, что было и не было, только жаль, на 30-м году слишком мало я в юности требовал, забывая в кабацком чаду. Но ведь дуб молодой, не разжелудясь, так же гнется, как в поле трава. Эх ты, молодость, буйная молодость, золотая сорви голова! Свищет ветер, серебряный ветер, в шелковом шелесте снежного шума. В первый раз я в себе заметил, так я еще никогда не думал. Пусть на окошке гнилая сырость, я не жалею, и я не печален. Мне все равно эта жизнь полюбилась, так полюбилась, как будто в начале. Взглянет ли женщина с милой улыбкой, я уж взволнован, какие плечи. Тройкой проскачет дорогой зыбкой, я уже в ней и скачу далече. О, мое счастье и все удачи! Счастье людское землей любимо. Тот, кто хоть раз на земле заплачет, значит, удача промчалась мимо. Жить нужно легче, жить нужно проще, все принимая, что есть на свете. Вот почему, обалдев над рощей, свищет ветер, серебряный ветер. В этом мире я только прохожий, ты махни мне веселой рукой. У осеннего месяца тоже свет ласкающий, тихий такой. В первый раз я от месяца греюсь, в первый раз от прохлады согрет. Я опять и живу, и надеюсь на любовь, которой уж нет.
Это сделана наша наравнинность, посоленная белью песка, измятая чья-то невинность и кому-то родная тоска. Потому и навеки не скрою, что любить не отдельно, не врозь, нам одною любовью с тобою эту родину привелось. Из поэмы «Страна негодяев». Вся Америка – жадная пасть, но Россия – вот эта глыба, лишь бы только русская власть. Мы, конечно, во многом отстали, материк наш лес, степь да вода, из железобетона и стали там настроены города. Вместо наших глухих раздолий там на каждой почти полосе перерезано рельсами поле, цепью каменных рек шоссе. И по каменным рекам без пыли, и по рельсам без стона шпал, и экспрессы, и автомобили от разбега в бензинном мыле мчат, секундой считая доллар. Места нет здесь мечтам и химерам, отшумело тех лет пора. Все курьеры, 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 маклера, маклера, маклера. От еврея и до китайца, проходимец и джентльмен, все в единой графе считаются одинаково бизнесмен. На цилиндры, шапо и кепи дождик акций свистит и льет. Вот где вам мировые цепи, вот где вам мировое жулье. Если хочешь здесь душу выржать, то сочтут или глуп, или пьян. Вот она, мировая биржа. Вот они, подлецы всех стран. Ой, ты, Русь моя родная, хаты в ризах образа, не видать конца и края, только синь сосет глаза. Как за Божий Богомолец я смотрю твои поля, а у низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоками медом, по церквам твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке на приволь зеленых лех, мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая, кинь ты, Русь, живи в раю, я скажу, не надо рая, дайте родину мою. Закружилась листва золотая в розоватой воде на пруду, словно бабочек легкая стая замиранием летит на звезду. Я сегодня влюблен в этот вечер, близок сердцу желтеющий дол. Отрок ветер по самые плечи загорил на березке подол. И в душе, и в долине прохлада, синий сумрак, как стадо овец, за калиткою смолкшего сада прозвенит и замрет бубенец. Я еще никогда бережливо так не слышал разумную плоть. Хорошо бы, как и ветками ива, опрокинуться в розовость вод. Хорошо бы, на сто плываясь, мордой месяца сено жевать. Где ты? Где моя? Тихо.
горькая радость, все любя, ничего не желать.